Добрый день, Андрей. Добрый день. Хорошо, что у вас нашлось время встретиться. Вы у нас заказывали мобильное приложение для версии. Мы обещали вам сделать это через три дня, но у нас получилось раньше. Поэтому вот на следующий день мы с вами встречаемся. Могу вам полностью продемонстрировать функции того, Да, давайте, что вы заказали. Вот так это выглядит. Угу. Это начальная заставка, то есть первая страница. Угу. Здесь у нас кнопка меню здесь кнопка карта проезда до вашего заведения здесь кнопка быстрого вызова то есть можно позвонить непосредственно прямо в кафе из приложения здесь можно оставить заказ и с доставкой на дом или на офис и здесь еще много интересных полезных функций то есть это отправить приложение через приложение в соцсети отзыв или поделиться с другом получить скидку на Mm -hmm. Клиент может получить скидку qr купон, комментарии, ну или здесь заказать машину и тому подобное. То есть mm -hmm. очень много mm -hmm. это по, по всему вы можете посмотреть. Можете полистать, mm -hmm. можете mm -hmm. более mm -hmm. подробно, да. Допустим, можете нажать на меню и посмотреть. Парочку потом брать можно вот, до момента. Да, это мы все обсудим. Mm -hmm. Это демо-версия. Мы доработаем, mm -hmm. сделаем с вами техническое задание. Mm -hmm. Согласуем, какие конкретно функции mm -hmm. вам нужны. Mm -hmm. Как вам? Mm -hmm. да, в принципе, неплохо, но там больше подправить надо. Вопрос, это мы буквально сейчас же сделаем те задание. Ну, я согласны заказать и нашу рабочую версию. Mm -hmm. Да, да, готово. Хорошо, давайте тогда э, буквально через пять минут я вам сброшу тех заданий на электронную почту. Вы запомните, если будут вопросы, звоните, я вам помогу в этом плане. Uh -huh. И заключим договорчик на изготовление. И примерно через месяц будет готова ваша рабочая версия. А дальше как нельзя? Давайте я постараюсь сделать все возможное. Заключим договор на месяц, но мы приложим все усилия, чтобы это было раньше. И в дальнейшем после этого мы обучим вашего человека, как этим пользоваться. И, да, достаточно все просто, поэтому мы зайдем буквально несколько часов. Хорошо, договорились. Все, спасибо большое. А, спасибо вам. До свидания. До свидания.